Глава 11. Буфет помогает дятлу Яше найти воришку. Серафима, как и обещала, на следующее утро прислала для Сони толстую книгу по раскрою и пошиву одежды и маленькую швейную машинку. Машинка была чудо, как игрушечная, как специально созданная для маленьких Сониных лапок. У машинки была педаль, и крутить колесо можно было, нажимая задней лапой на педаль под столом, на котором стояла машинка. Тим охотно уступил Соне самый светлый и удобный угол рядом с окном. В углу Соня расположила стол с машиной, плетеный стул. Мама помогла ей повесить полку, на которой лежала книга, коробка с разноцветными нитками и пара отрезков цветастого хлопка, которые прибыли в посылке вместе с машиной. Книга была замечательная, с отдельными разделами по пошиву юбок, жакетов, пальто, брюк, но самый большой раздел книги занимали платья. Каких только моделей платьев в книге не было. Соня себе не представляла, что бывают такие фасоны платьев. Одних видов рукавов было больше 40, с защипами, фонариком, зауженные и расширенные к низу, на манжетах и с волнистым краем, цельнокроенные и вточные. Это была целая наука. Как правильно кроить, как расположить выкройку на ткани вдоль и поперек полотна, чтобы платье дольше прослужило и лучше держало форму. Как сдвинуть линию талии на платье, чтобы скрыть лишний вес. У Сони, понятно, такой проблемы не было. Но это сейчас, а в будущем? Если она также будет любить мамины пирожные и булочки, кто знает. Да и сейчас стояло лето, а пышными и толстыми белки становились зимой. Могло, как это знание секретов кроя пригодится. Соня чувствовала себя по-настоящему счастливой. Если дар, как называла его прабабушка Серафима, волшебного буфета ее немного пугал, даже не так, смущал. Соня пока не понимала, как ей с ним быть, как совместить, обдумывать свои желания, чтобы они не были эгоистичными и вредными, и вместе с тем быть спонтанной, пользоваться первым импульсом, голосом своей души. Для Сони это казалось неразрешимой головоломкой. Она решила, что будет об этом размышлять, а жизнь сама покажет, какие желания у нее появятся. Желания же сегодня у Сони были самые обычные, и услуг волшебного буфета явно не требовали. Пообедать, почитать книгу или скорее научиться кроить и попробовать свою новую машинку. Причем тут волшебный буфет? Вряд ли он будет шить платье вместо машинки. Да Соне этого вовсе не хотелось. Интересно было не само платье. То есть платье, конечно, важно, но она жаждала научиться шить. Соня чувствовала, что это доставит ей удовольствие. И в ее нетерпении скорее научиться шить слышались тонкие отголоски чарующего пения стрекоз. Значит, шить для нее был шаг на пути сердца. Соня была в этом уверена. Как Леня нашел свой путь сердца в рисовании. Леня рисовал каждый день. Сначала он упражнялся дома. Позже он стал рисовать пейзажи, природы в лесу. Он вставал с рассветом, когда свет солнца был мягкий, нежный, прозрачный. Именно такой Лене и нужен был для его рисунков акварелью. Это была его любимая краска. Она делала рисунок чуть размытым, без грубых линий и четких переходов, которые не давали Лене возможности передать живую красоту природы. Мягкость переходов разных оттенков. Если рисовать небо, кто-то скажет, что оно голубое и все, но это же было не так. Местами голубое, светло-голубое, где-то темно-синее с пушистыми белыми облаками. На рассвете голубовато-розовое, на закате фиолетово-оранжевое. Некоторые звери не замечают небо, не смотрят на него, вернее, думают, что смотрят, но это не так. Глянут с утра, будет дождь или нет, а спроси, какого цвета небо было на рассвете. Лишь пожмут плечами в ответ, а кто-то может рассердиться. Если у занятого зверя время оттенки неба на рассвете рассматривать, ему, может, нужно урожай собирать. Недаром еще древние звери говорили: летний день год кормит.
Какой летом соберешь урожай, такой запас у тебя в амбаре и будет, чтобы семья сытая была и гостей принять не стыдно было. Леня думал иначе. Вернее, он даже не думал, он просто не готов был пропустить ни один рассвет, ни один закат. А еще он хотел рисовать их, сохранить не только в своей памяти все рассветы и закаты. Может быть, это было слишком, но когда у зверя от чего-то начинают петь и танцевать в сердце стрекозы, выбирать не приходится. Путь сердца выбрал тебя, и сойти с него значит предать свое сердце. Что останется в жизни? Пустота и печаль. А так жить нельзя. Леня, хотя и не слышал мудрых слов про бабушки Серафимы, чувствовал, что печаль – это то, чего он будет избегать, даже если потребуется сражаться. Он мечтал наполнить свою жизнь радостью, рисованием, творением красоты, которая спасет, если не весь мир, то его мир, а может быть и еще чей-нибудь. Когда друзья рассказали Лене про буфет, вместе с чувством радости за Соню, за то, что в ее жизнь вошло волшебство и настоящие чудеса, Бельчонка охватило нестерпимое желание понять эту вещь, проникнуть в ее таинственный мир, пропитаться этой тайной. Как соединить себя с чем-нибудь? Леня знал, надо нарисовать то, что ты хочешь понять. Небольшой блокнот и пара карандашей у художника всегда с собой. Леня был не исключение. Все это лежало в большом нагрудном кармане его комбинезона. В следующие несколько дней Леня буквально поселился на кухне своих друзей. Он рисовал и рисовал с нескольких точек на кухне, с подвесного под потолком дивана, растянувшись на животе, лежа прямо перед буфетом. Леня скопировал рисунки с котами, отдельно нарисовал разные элементы верхней части буфета, потом весь буфет целиком. Иногда у него мелькало ощущение, что он находится в присутствии кого-то. Даже когда вся семья Белки Агафьи расходилась по своим делам, и он оставался на кухне один. Чувства одиночества не было. Явно был еще кто-то живой, дышащий, наблюдавший за Леней. Возникало чувство, что он вот-вот ухватит этого живого, увидит того, чье присутствие ощущал. Картины с котами получились замечательные. Для этих картин Леня почему-то выбрал пастель, и у него получилось передать насыщенные и вместе с тем нежные цвета, которыми пользовался неизвестный старинный мастер. Особенно удался голубой цвет. На рисунках его было много, и Леня чувствовал, что влюбляется в этот цвет ясно-голубого неба в солнечный летний день. Соня почти все дни проводила со своей швейной машинкой. Она уже сшила себе 2 платья и нарядные шторы на кухню, вместо старых, которые подлиняли на солнце так, что рисунок на них стал почти неразличим. Новые занавески были очень красивые, с большими цветами подсолнуха и маленькими птичками на цветах на фоне неба. Птички напоминали птиц с набора кастрюль, а голубое небо на шторах совпадало по цвету с голубым на рисунках с котами на буфетных дверцах. Получилось замечательно. Соня повесила новые шторы, когда никого на кухне не было. Для Агафьи это стало приятным сюрпризом. Увидев их, она до слез растрогалась. Какая красота! И когда только ее малышка научилась так шить. Тимофей же новым занятием не обзавелся. Свободное время проводил на рыбалке или у волка Дмитрия, в домике у которого вечерами собиралось все археологическое общество, после того, как буфет отказался переводить различные тексты с русского на драконий, как рассчитывали археологи, мечтая пополнить словарь драконьего языка. Не нарисовал буфет и карту проживания древних драконов в зачарованном лесу. Тогда археологи решили действовать своими силами, по науке. Изучали архив зачарованного леса, нанесли на карту наиболее старые деревья леса, побеседовали со старожилами. В лесу жило несколько воронов, чей возраст перевалил за 250 лет. Был один, которому, по слухам, было больше 300, но он молчал. Не то чтобы он не умел говорить. Старые вороны сказывали, что раньше-то он был очень разговорчивым, а потом замолчал. То ли горе какое пережил, то ли просто надоело.
Если ворон решил, что уже все сказал, зачем ему тогда говорить? И кто ему судья? Столетняя молодежь? Смешно. Археологи не отчаивались. Мало ли в лесу живет чудаков, да может и не знает ничего стоящего этот старик. Вечерами за круглым столом Димы подводили итоги, строили планы новых раскопок. Тимофей с удовольствием присутствовал. Не то чтобы его обуревала страсть узнать все о драконах, как волка, но компания была приятная, много шутили, вспоминая забавные моменты с раскопок. Тимофей с археологами не скучал. Ему иногда было немного обидно, что Соня и с Леней нашли себе занятия по душе, но он, Тимофей, это чувство гнал. От него было шаг подать до грусти и уныния, из которых можно попасть только в такое же уныние. Это Бельчонок запомнил. А потом, вот волк Дима свой путь сердца нашел только в каком возрасте? Если путь такой необычный, драконы, как бы он его раньше встретил, свой путь? Может быть, и его путь требует терпения, не сразу откроется. Не унывал Тимофей, даже наоборот, ходил спокойный и умиротворенный. Агафья лишь удивлялась, как ее непоседа вырос и изменился. Рассудительный стал взрослый Бельчонок. Зачарованный лес жил своей жизнью. Собирали урожай, справляли каши, отмечали дни рождения. Случались происшествия. У дятла Яши начало пропадать мороженое по ночам, прямо из его велокиоска. Яша в первый раз подумал, что это кто-то пошутил, расстроился немного, но решил, что звери пошутят и вернут или признаются. Но на всякий случай киоск стал на ночь закрывать. На следующее утро, отперев замок на дверце киоска и обнаружив, что в холодильник работает исправно, а мороженое снова исчезло, дятел остолбенел. Не поверил своим глазам. Жил дятел в домике в дупле дуба, а велосипед держал под навесом рядом с дубом. Мороженое дяди Яши пользовалось популярностью среди лесной детворы не первое лето, но такого безобразия никогда не случалось. Звери в зачарованном лесу жили честные, а если кто вырастал не очень добрый и честный, чаще всего переезжали в город. Там с такими качествами больше возможностей для процветания. В лесу же все на виду. Кажется, идешь по тропинке один, а на тебя с каждого дерева ни одна пара глаз может смотреть. Даже двери в дом почти никто не закрывал, когда уходили. Только если малыш в доме несмышленый, чтобы не убежал и не потерялся. Дятел призадумался и решил на следующую ночь не спать, караулить. Наморозил новое мороженое из разных сортов ягод, день развозил, продавал, а то, что осталось, запер в киоске и сел в засаду на нижней ветке, обмотавшись лопухом и смастерив шапочку из листиков поменьше, замаскировался. Когда нарядился в листья и посмотрел в зеркало, сам себя не узнал. Сплошной лист, только глаза посверкивают. Остался доволен. Сидя на ветке, решил про себя читать стихи, чтобы не уснуть. В юности дятел выучил много стихов, когда за своей девушкой ухаживал, на которой потом женился. Стихов он ей после не читал, но с юности кое-какие стишки запомнил, вот и пригодилось. Сидел дятел час, два, три, все стихи закончились. Многие прочитал про себя не по разу и не заметил, как уснул. Проснулся ранним утром, чуть не упал с ветки спросонок, запутавшись в лопухе. Стащил с себя листья и приземлился у киоска. Достал ключ, отпер дверцу. Киоск был пустой. Яша понял, что сам со своей проблемой он не совладает и надо просить помощи. А у кого? Полиции в лесу содроду не водилось. Если кто шалил, справлялись с драчунами и насмешниками своими силами. Родственников и соседей хватало. Писать жалобу в совет леса как-то не солидно. Повод несерьезный. Если бы беда приключилась, пожар или наводнение, тогда другое дело. А тут мороженое по ночам пропадает. Не хотелось в совет писать. Решил дятел рассказать о своей пропаже умному зверю, подумав, что самый умный у них ворон Альфред. Он и за границей сживал, и лекции про жизнь читает. Полетел к ворону.
Даже непривычно себя почувствовал. Последние годы он целыми днями на велосипеде разъезжал. Не помнил уже, когда последний раз доводилось летать далеко. Ворон оказался дома. Принял Яшу, выслушал и задумался. Последнее время у нас в лесу необычного многовато, на мой вкус. Следы драконов прародители обнаружили. Кроты уже пол-леса колышками разметили, где копать собираются. Следующие следы прародителей искать нам на радость. Ученые только дай им волю. Буфет у белок чудеса выдает. Древний текст сам перевел. Слышал, не знаю, верить ли. Странная история. И я говорю, странная. Я полмира объездил, видел всякое. Волшебных буфетов не встречал. И что? Я что, Яков, предложить хочу? Давайте разоблачим шкаф этот. Как? Я с киоском своим запутался, разоблачить не могу. Сам, что ли, мороженое поедает? А вы, уважаемый, предлагаете еще с буфетом загадки рассказывать. Это две проблемы вместо одной. Да нет же, с киоском вашим мы разберемся, уверяю вас. Но мы можем им воспользоваться. Объясню свою мысль. Вы летите к белкам, рассказываете о своей беде и просите буфет разгадать ваш ребус. Хе-хе. Ага. А это можно? А буфет справится? Я вас умоляю, уверен, что нет. Не справится, и мы его разоблачим. А после спокойно займемся вашим киоском. Найдем простое объяснение вашей пропажи. Как же простое, если из закрытого киоска мороженое пропадает, исчезает бесследно? Да я понял. Найдем мы ваше мороженое, я вам обещаю. Вы заснули ночью, а я часто за границу летаю, привык в разных временных поясах жить. Могу ночь не поспать запросто. Разоблачим буфет, и я покараулю ваш киоск. Найдем воришку. Вот это спасибо. Сейчас же полечу к Агафье. Ее деток помню. Покупали у меня мороженое. Шустрые такие. На волшебников не похожи, обычные бельчата. Напридумывают себе буфетов-переводчиков. Если он такой талантливый, пусть мое мороженое найдет. Да не найдет он ничего. Я сам вам найду. Все, не отвлекаю вас больше. Вы же занятый, Ворон. К лекции, наверное, готовитесь. Я полетел со своей загадкой. Пусть буфет про киоск разгадывает. Ворон вовсе не был злым, но к популярности относился ревниво. Свою считал заслуженный. Путешественник. Прочитал все на свете. Со знаменитостями знаком. Сколько лет лекции в лесу читает. Просвещает жителей. А тут с бухты-барахты на ровном месте дети нашли бутылку, археологическое открытие века. Можно сказать, да еще у них буфет, оказывается, волшебный. Не успели вылупиться из пеленок, а уже звезды леса. Такое Ворону не понравилось. Нужно было вывести их на чистую воду. Показать жителям леса, кто заслуживает славы, а кто решил просто знаменитым стать. Утро выдалось удачным. Само решение в лапы шло. Ворон уже несколько дней раздумывал, как к делу поступиться. А тут чудак-дятел со своим мороженым. Понятно же, что киоск неисправен. Трещина образовалась. Вот и пропадает его мороженое. Вытекает за ночь, тает на земле. А дятел напридумывал себе пропажу века. Пока Ворон предвкушал бурную речь на разоблачение псевдоволшебников и знаменитостей, дятел Яша заходил в дом Агафьи. Соня была дома. По обыкновению что-то шила у себя в комнате, дяде Яше помочь согласилась сразу же. «Сонечка, ты спроси свой волшебный буфет, где мороженое, куда оно исчезает? В другой мир? Кто из запертого киоска его забрать мог?» «Я спрошу, дядя Яша. Давайте так и напишем. Помоги, пожалуйста, мне найти дятлу Яше его мороженое. Пропало из запертого киоска. Допиши, Сонечка». Дописала. Положив записку в тот же нижний ящик, который перевел письмо с неизвестного языка, Соня попросила дятла зайти вечером. Не хотелось торопить буфет срочными пожеланиями. На то мы порешили. Перед закатом Яша прибыл к Соне в сопровождении Ворона.
Здравствуйте, Соня. Не имел чести быть представленным вам ранее. Душевно рад знакомству. Не смог удержаться от соблазна увидеть чудо своими глазами. Я, знаете ли, в некотором роде коллекционер. Но не вещи мирские собираю. Диковины и удивительные факты общественной и личной жизни обитателей данного подлунного мира. Надеюсь, не нарушил покой этого дома? «Не нарушил ли, Альфред?» – с улыбкой ответила Агафья. «Садись чай пить, оратор-коллекционер. Сейчас пополним твою коллекцию диковинок». «Мама, а вдруг не получится?» «Как это, Сонечка? Ты же от всей души хотела помочь дяде Яше. Обязательно получится. Доставай ответ». Соня открыла дверцу нижнего отделения и вынула сложенный пополам лист бумаги со своим вопросом. Вопроса не было, был ответ. Вы не сможете найти мороженое. Оно съедено. Если вы хотите поймать того, кто съел, возьмите кусок воска и ждите до рассвета. На рассвете прилетит молодой рой пчел, и они залетят в замочную скважину киоска. Заткните воском скважину и отправляйтесь к пасечнику-медведю, что живет неподалеку от большого озера. Вот же проклятие! Пчелы, мое мороженое, пчелы поедают. Ну, я задам медведю Гавриле. Не смотрит за своими питомцами, развел насекомых, весь лес разворует. Дятел хотел уже лететь на пасеку. Ворон в душе понял, что проиграл, но цепляться за последнюю надежду. Не спеши, Яков, давай сделаем, как посоветовал наш уважаемый оракул Буфет. У тебя есть воск? Конечно, есть. Что у меня, свечи дома не найдется, что ли? Сделаю, как Буфет сказал. Спасибо, Сонечка. Спасла от разорения. Но я задам Гавриле. Распустил своих любимчиков. Вот что придумали. Чем нектар собирать, по цветам летать, трудиться. Мороженым даром нализаться и пожалуйста. Слетал на рассвете и целый день спи, отдыхай. Норма по сбору выполнена. Все улыбались, глядя на разбушевавшегося дятла. «Не сердитесь, дядя Яша, пчелы не специально, они же не знали, что оно чужое, мороженое». «А чье оно, ихнее, что ли?» «Не знали они, узнают». Так все и вышло, как написал Буфет. Дятел поймал рой, слетал к медведю Гавриле, а тот от стыда за своих пчел прикатил дятлу целый бочонок меда, вкусного, каштанового. Дятлу этого меда на месяц хватило мороженое делать. А пчелам Гаврила объяснил, что мороженое есть нельзя. Юный был рой, только народившийся, вот и ошиблись. Все остались довольны, кроме ворона. Он свою неудачу пережил молча. Ничего никому говорить не стал, но уверен был, что с Буфетом нечисто. Не может на свете таких чудес быть. Решил подождать, ошибется Буфет обязательно. А разоблачительная лекция у Альфреда уже готова. Сходу прочитает, не упустит момент. Такой уж был ворон сложной птицей.